Соревнования не как обычно снайпинг, а более с охотничьим уклоном. У нас тут национальный якутский деликатес. Это Якутия. Здравствуйте, мы находимся один из магазинов в городе Якутске. Да? Наша сегодняшняя тема – это оружие, да? Это охотничье оружие. Республика по числу оружия, да, на душу населения сегодня лидер на Дальнем Востоке, и не только в Дальнем Востоке, и России. Да? В республике есть 36 муниципальных районов. Часть этих районов живет только за счет промысла охоты и рыбалки. Поэтому оружие у якутян является неотъемлемой частью выживания. Ну, у нас сегодня в городе как раз вот проводятся соревнования по стрельбе. Вот, можно поехать и посмотреть. Переехали на стрелковый клуб, это в поселке Тулагина, и по 3 номинациям сказали. 200 метров леса, 300 метров косуля и 500 метров чубуку. Все считают, что минус 30. И правильно температуру калькуляцию сделает, будут мазать. Минус 20. Ну, запасом отдельно сделать. Так. И дистанцию задаешь. Допустим, дистанция стоит 207, да? Ну, он рядом, его можно не считать. Чубуку стоит на 475. Это по дальнометру. Вычисляет 16,8 мал. На оптике должен. О, температура вышла, уже 25 пока. Надо 5 пересчитывать. Это уже ближе. Правда. Жребий сделаем, кто каким стреляет. У нас сегодня мероприятие, приурочено к закрытию, наверное, стрелкового сезона. Соревнования не как обычно снайпинг, а более с охотничьим уклоном, но все равно стрелять нужно уметь. Поэтому я надеюсь, что все отстреляетесь достойно, покажете все, что умеете. И хотел бы сказать, что сегодня у нас будет 2 спонсора. Это 2 охотничьих магазина: Охотный двор и Охотник на Ярославского, которые предоставили призы победителям наших сегодняшних соревнований в различных номинациях.
У нас тут национальный якутский деликатес. Это сырое мясо, жеребятины, печень и мясо. Угощайтесь. Угощайтесь. Холод, замороженное мясо. Самое то. Ну да, что еще сказать-то. Это Якутия. На таком мероприятии я первый раз. Друзья пригласили. Опыт охотника у меня 10 лет. Такой лично вот для меня достаточно такой хороший первичный опыт. Есть над чем поработать. Хотел бы, чтобы такие мероприятия почаще проходили, потому что действительно можно даже, чтобы мероприятия были. Вот у меня 2 сына, как бы, да, чтобы, допустим, можно было участвовали дети в этом направлении, как бы, да, ну, то есть соблюдая, конечно, меры безопасности, пусть это будет там с гладкоствольного оружия или там, допустим, с воздушки, да. Есть люди, которые профессионально снайпингом занимаются, которые там и 700, и 800 метров четко попадают, да. Есть новички, вот я считаю себя не сильно новичком, но и неопытным, да, то есть как-то посередине, то есть. Нынче вот у нас было 4 соревнования. В этом году, Да, в 2019 году, как говорил Сокол, ну, самый крупный был. Самый крупный. А следующий год у нас 20-й год, как бы знаковый. На данном вот мероприятии вот, как бы только вот, стрелки из города Якутска. Крупные соревнования, то с многих районов привлекают, приходят спортсмены. И мы хотим сейчас маленько из снайпинга перевести более внести элементы охотничьей стрельбы для массовой охвата массовой стрельбы. Мы очень рады, что уже спонсором выступил магазин «Охотный двор». Он является на сегодняшний день самым быстро развивающимся и очень популярным становится население. И это симбиоз, взаимосвязь, охота, снайпинг, товары для охоты, стрельбы, они очень актуальны. И есть пожелание, чтобы магазин «Охотный двор» выставил свою команду в следующих соревнованиях. Мишень маленькая, в принципе. Это контур большой, а так сама мишень маленький гон. Да, там. То есть если там небольшая буквально такая 30. А там вот такой круг. Тяжело попасть в него. Я думал, последнее упражнение попадут все. Там уже горный баран и там, кажется, лежа, да? Там дальняя дистанция, но лежа проще стрелять. Попадание! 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 Рома! Лучшим чубуку у нас снежный баран. Был Гамзаев Дмитрий. В Косуле лучшим был Морозов Леонид. Поздравляю. Я вас поздравляю. В Лисице был лучший Старостин с Березовским. Третье место занимает Морозов Леонид. Второе место в общем зачете награждается Громов Вячеслав. От Ядро. Ветрище? Очень уже! Ну и дипломом первой степени награждается Гамзаев Дмитрий. Это абсолютно, да? Это абсолютно первое место. Дима, вообще чехол класс. В общем, дал сколько? 8. Я представляю клуб «Викинг», он относится к Федерации практической стрельбы и занимается практической стрельбой.
практическая стрельба у нас сейчас в городе развивается, как бы занимаемся зимой в тире, эти занятия позволяют не потерять навык в длинный период зимы. Потому что вот сейчас эти соревнования прошли, было достаточно холодно и некомфортно. Поэтому следующие соревнования мы будем делать, когда будет уже гораздо теплее. Высокоточные винтовки, как популярны в Якутске? Да, очень популярны. На самом деле, Якутия, она, по статистике, один из самых вооруженных регионов России. И у нас очень много, на самом деле, хороших винтовок, очень дорогих. Единственное, что не всегда собираем всех, кто стреляет с хороших винтовок, с дорогих, но сейчас, и правильно, на самом деле, что данное мероприятие, оно более охотничье, и люди со стрелковыми комплексами выиграли бы это соревнование, и было бы не совсем хорошо. А так, да, вот на самом деле первое место Гамзаев Дмитрий у нас занял. У него винтовка Тикка Т3 в алюминиевом ложе, хороший прицел, дало свои результаты. Вообще у нас, насколько я знаю, то есть из огнестрельного оружия, у нас есть пулевая стрельба, это председатель, руководитель Иван Маркович Гурьев. У нас есть практическая стрельба, Глотов Анатолий Александрович, и, собственно говоря, я чуть даже... И тарелочки, наверное, это стендовая стрельба, и больше ничего такого нет. С вами был канал Охотный двор Булчут. Подписывайтесь и оставайтесь с нами. Всего хорошего. Всего вам доброго.